Ранку кірова гречна вас. Вітає «Ранкова кава. І у нас на гостьовому дивані пусто довго не буває. До нас вже прийшли гості, до того ж дуже хороші гості, на яких ми вже давно чекали. Я з приємністю представляю Романа Грідько, шеф кухаря ресторану Серенто. Вітаємо вас. Добре утра, Романа. вас масловіділи вже да, Близі, і Близі, без комізі бізформистов пака надзвичайно приємно, що ви до нас звітали. Звітали не з порожніми руками. Знаємо, що традицію ми не будемо приривати. Да, і сьогодні розіграємо сертифікат uh -huh. до вашого ресторану. Власне, сертифікат на суму 100 гривень, да? але для цього буде необхідно дати правильну відповідь на питання. Да, я пропоную давайте сразу, зараз Ром, давайте сразу, да, давай, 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 давай. а потім поспілкуємося. Поки будемо спілкуватися, люди зможуть телефонувати до нас в студію. Прямо, да? Да. так? Значит, Значить, озвучу я далі ви? Да. Да. Да, Ром, давайте, давайте ви. Ви. То, у нас под... сліду по так. правилам. Что такое карпаччо? Карпаччо. Что карпаччо? Что такое Карпаччо, да. карпаччо. Да. Три варианта ответа. Первый ответ – А. Вид нарезки. Вид нарезки, совершенно верно. Вид, вид второй. Да. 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 Ну, название мяса, например. Высокий титул в Италии. А. Я титул в Италии, да. И третий вариант – мясо по-итальянски. Мясо по-итальянски, да. да. по -по Давайте еще раз повторим. Так, еще мы... раз. Карпаччо – это вид нарезки. Раз. Высокий титул – два. І м'яса по-італіянській 3. Якщо знаєте правильну відповідь, під рукою Google, Яндекс або інша пошукова система, терміново з'ясовуйте, телефонуйте до нас на студію, поки да, зберігайте. Дзвоніть, от з сертифікат, пожалуйста, Подаруємо. на 100 гривень. Подаруємо. Ну, прекрасно. Романе, таке питання: наскільки нам стало з Олексієм відомо, ви взагалі до нас приїхали з столиці. Ви не кіровоградець, Нет, я не кіровоградець, да, я з Києва. Киевлянин, ну, говорят, да, киевские. Киевскими только торты бывают. Поэтому... И котлеты еще. Да, и котлеты. Кстати, вот недавно делали мы тоже котлету по-киевски. Как ностальгия, заразумела, да? Ну да. Как скажите, Еще раз Как живется и готуете его Ну, учитывая, да, мы как бы. Короткая ми прибування, скажемо так, Кіровограді це порядка трьох місяців. Ну, мені да. вам, Не да? нравиться центр. Я, звісно, так особо Кіровоград ще ну не да, ще не спробувала його повністю. Ну, от центр, да. так. Вот Строє очень красиве, архітектурне имеется. А гастрономічний, скажімо, такий сегмент, оскільки вам, скажімо, долею визначено працювати саме на кухні, от наскільки наші ресторації, наші заклади харчування, взагалі, скажімо, так, ну вас зацікавили як площадка для роботи. Ну вот я да, вот, пришел в Саренту, вот, познакомился с Александром Владимировичем, и Ириной Николаевной это мое руководство uh -huh. непосредственно. Поднялся на кухню и был приятно удивлен. Вот именно той обстановкой, атмосферой, uh -huh. которая вот царила на кухне. Вот, столы гранитные, то есть меня это удивило. Да, одни только окна на кухне, это уже говорит о многом. Оборудование очень хорошее. И холодильное оборудование, да. Короче, условия для труда работать не хочу. Приемлемые, Везде кондиционеры стоят, да. То есть двигай работой. Отдельно везде цеха поделены. Горячий цех, холодный, mm -hmm. кондитерский цех. То есть мы вытримали те нормативы, до которых Даже более чем. Сто, сто, можно сто ревизора принимать смело. Она -смело, не поедет, а, понимаете? Она не захочет, наверное, в нормальное место зайти. Не, да? не захочет, <laughs> потому что у нее профессиональные деформации <laughs> <распечатали. Она смех> <шукает тільки> <laughs> У нас есть уже телефонный звоночек. Давайте мы уже обрадуем кого-то сразу. Тем более, что, судя по всему, видите, следят. Держит руку на пульсе. И тем более, что вопрос мы придумали только что с вами. Да. Нельзя обвинить нас, друзья, уважаемые телезрители, в том, что есть какие-то подлоги и подставы. Алло, доброе утро, представьтесь же. Бонджорно. Здравствуйте. Бонжорно. Бон как вас звать и лечать? А, меня зовут Екатерина. Екатерина, Очень вы, э, ну как сказать вам, ценитель итальянской кухни? Ну, скажем так, полюбляю. Прекрасно. Полюбляю. Ну так, тогда вам не составит труда ответить на вопрос: что же такое карпаччо? Нарезка мяса, вельможа в Италии звание или же мясо с мясо Ну, скорее всего, я склоняюсь к нарезке мяса правильно вы, ну, вы склоняетесь. Правильно склоняетесь. да, у вас про прав прав правильные находки. Посмотри, как а, правильно склоняется Екатерина. Хочешь, пожалуйста, приходите на площадь Кирова-1, э, Дом Советов, э, в телерадиокомпанию Кировоград и получайте свой сертификат на сумму 100 гривен. Да, и не відмовляйтесь собі да. у задоволенні відвідати від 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 ресторан. Приятного аппетита. Да. Вот, кажешь... Бон, <с oak> Бон аппетит, <сuto>. <сuto>. Так, Ром, скажите, пожалуйста, ну, говорят, что, вы знаете, портные и повара лучше всего мужчины. Вам на кухне с кем легче работать, с мужчинами или женщинами? Вот столько мужчин. То есть вам комфортно, да? и в Италии, в принципе. Так и должно быть, да? Ну, сам этому бабути ресторан. Ну, как бы это уже так сложилось, уже не первый век. В кухне должны работать только мужчины. И готовить должен только мужчина. Вот так вот и у нас в Соренто, да. Я пришел и был... Скажем так, приятно, наверное, удивлен. Хотя, конечно, стараясь по половому признаку да, не различать, там, женщины, мужчины. Но да, у нас все парни, все парни. Главное, и официанты, вы, ну, и, и, и кухня. Вот администратор, да, который там доставка езжает у нас mm. тоже там. Да, у нас администратор, у нас девочки работают. Ром, а mm. какой-то вообще, знаете, вот как говорят на корабле, женщины, это плохо. Не к добру. По поводу, да, к не к добру. Вот студия, девушка, это прекрасно. Просто неотъемлемая половина, понимаете. Наипрекраснейшая. Хорошо, хорошо. А такие какие-то есть, вы знаете, забубоны поварски или нет. Ну, я вообще как бы не очень-то отношусь к этому, как, как сказать, ну, то есть, вам, серьезно, я не вижу, еще, да, я, да, да, Как а. говорится, мы мысли материальны, да, поэтому да, так. я стараюсь к этому. Не, не хотіла в принципе, про це питати. Опять же, я по половому признаку ну, не розліча. Для мене, якщо це жінка, вона добре працює. Я ще стане з боляк, тому що я не, заболе, I I женщина, не тобто і, говоря, ніж чоловік. За потому... майстерню, зрозуміло, Романе. Я не хотіла в принципі, про це питати, але, але маю. Ні, я тепер тепер я маю про це запитати. На кухні ви самі тільки що сказали, має бути тільки чоловік. Вот это тот глупый вопрос, который вы хотели задать. Да, я все ж таки а хочу его задать. Да. Ну все ж таки от а дома, от а дома? А дома? А дома, на кухне все ж таки. Ну дома, <кх> учитывая да, такой вот ответ будет таким вот. Учитывая то, что я работаю в ресторане, я всегда прихожу домой, я всегда кушаю, жена мне готовит, тобто, я дом... с удовольствием Вам сажусь дома? и ем дома. Доводится да, впечатление да. как будто бы да на кирпичном заводе. А я, а вы... мне, я прихожу домой и мне нравится, как готовит Виолетта, да, вот жена моя. Я сажусь с удовольствием это все съедаю. Теща еще мне очень вкусно готовит постоянно. Это я прихожу, она мне всякие там вот. Поэтому спасибо большое, Шмакова, Виктория Ивановна. Смаковый кек только. Так, да? теща и жена там, так, в камере да. номер один. Да, и, прошу ты... прощения, да. прошу ага. прощения. Спасибо, Виктория Ивановна, все очень вкусно. Я восхищаюсь в очередной раз, прихожу и все время восхищаюсь. Боже, какая Вы, извините, эль. может быть, пользуясь случаем. Да, все пользуйтесь. Ром, пользуетесь такой пользуетесь. вопрос. Смотрите, у вас, а, а, может быть, не за то время, как вы работаете в Саренте, а вообще за время вашей профессиональной деятельности, был ли, вы знаете, вот такой клиент, который вот приходил и а, вот такой, знаете, как тестер, как ну, человек, который пробует... А... Ну, обояк, помнишь, карлик нос. Да, Герцог, который все время хотел что-то новое, что-то... Вот были такие какие-то люди, которые встречается везде. Даже да? в Кировограде. Да, даже в Кировограде. И в Киеве, и в Кировограде. И как вы и пытаетесь какой-то другой ну, город. Расскажите, расскажите, же. Ну, да, людей нужно любить такими, какие они есть. Кому хочется, да, вс вс всем как бы всем угодить угу. и э, рассказать случаи какие-то. Да. да, да, да расскажу, вообще, это такой, какой первый. Дегустатор ну, какой-то ну, ну, такой, Ну, вот, такой, ну, вот, знаете, ну вот, например, да, вот посмотрел, посмотрел меню, там, вот тут такой нема, но я дуже хочу, той самый ну, уявный, паштет Сузера. Ну, что-то есть, Ну, бывает, да. Хотя существует определенное правило, да, начнем с этого, что, допустим, вот у нас есть меню, четко поставлено. Но если человек хороший, хороший гость, хороший, да, почему бы и нет, почему бы не пойти на встречу? Какие-то ну, изменения, человек, но что не хочет он вот лук, да, да что -то такое, то есть не положить. Хотя многие ребята там бывают возмущаются, стараются это пресекать. Говорится, клиент всегда прав, если гость пришел, нужно uh -huh. всячески постараться удовлетворить его требования вкусовые и заманить его еще. А были ну, такие у вас клиенты да. противные, знаете, такое противное, <связано> лишь на желтое и ходит же зараза и ходит. Бывает. но это уже более, более по, по части, наверное, обслуживающий. Да, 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 их. да. Ну, ну все то есть такое тоже бывает, уже, да? да? Ну, конечно, звонят, ребята, говорят, <связано> ситуации разные бывают, да, приходят уже. Ну, это такое. Человек приходит, он платит деньги, он хочет получить максимум и качество, и. Окей, а що хочуть отримати кіровоградці в контексті все ж таки гастрономічному? Ви вже аналізуєте, мабуть, кількість запитів, наприклад, на піцу, там XXL, замовляють більше або там салат. Навірно, здесь такий фактор має огромне значення, так як навіть сочетання ціни і качества. Ну, ми стараємося над таким питанням, як привлечення клієнтів. Кто такой вот более такой да, серьезно людей которые разбираются в пичке Их не очень много на самом деле mm -hmm. и не только в Кировограде, в киеве mm -hmm. тоже очень мало людей которые вот приходят и, и они действительно знают что mm -hmm. они едят они чувствуют это все поэтому хотелось бы вот, да, привлечь максимально хотелось бы иностранцев вот привлечь хотелось бы вот да вот вот над мясом вот, стараюсь работать очень хорошо у нас гриль есть пиастры mm -hmm. да вот я вот мы стараемся я александр владимирович как бы стараемся делать такие стейки чтобы они были действительно чтобы человеку Хотелось сесть, знаете, с одного, допустим, конца города и приехать именно вот команду. м'ясо. про це говорите, я вже прямо захотіла м'ясо. Я вже їду до вас. Ще мало того хочу сказати, если можно, да, буквально 30 секунд. У нас вот такая вот задумка, Александр Владимирович, да, вот он масарелла бар. Значит, это три вида моцареллы, Вот мы как бы хотим это внедрить. Три вида масарел, да. И будет до моцарелла, из рубриках с Наташей у нас было, там. То есть моцарелла-сыр, он как бы в идеале делается с буйволиного молока, с молока черных буйволиц. И вот мы налаживаем поставки сейчас с Италии, и к нам будет приходить сыр. Свежий сыр именно в рассоле. Поэтому будет моцарелла-бар. Это будет три вида моцареллы. Это будут, будь то вяленые помидоры, будь то там вяленый перец, будь то прошуто, или там вяленая говядина. То есть там... Вы так серьезно да. до этого да. подходят, как... ну, и мне не что это серьезно? Ну, такие профессия серьезно, это как... С да. круто. Я да. прошу прощения, да. Второй, ну, это как, как врач по большому счету, Мы кормим людей, да, я к этому ну, стараюсь серьезно относиться, потому что у нас на кухне так дисциплина, это как вторая армия, поэтому... Прекрасно. Ну, вы знаете, Ром, на самом, я самом деле... бы пошутить, но все-таки профессия серьезная. Ну, это заметно, деле, кстати, да. <laughs> Ром. Ну, э, мы рады, что э, все-таки к нам приезжают молодые талантливые э, повара, кулинары, и что... да и берут участь в Однозначно. телевизионных проектах, и что они проводятся. могут все и готовить, и общаться, и работать практически, вы знаете, с людьми не только на кухне, но и э, с, в таком телевизионном формате. Вам, прежде всего, успехов, чтобы ваша карьера развивалась, развивалась. И, знаете, вот я бы вам хотел, мы с Леночкой вам хотели пожелать, чтобы ваше путешествие, на, не то, что мы вас прогоняем, на Кировградчине не закончилось, а и дальше, чтобы вы в конечном итоге работали в шикарном итальянском каком-то ресторане в Италии. Спасибо. О, да. Нет, нам ну, мама У него дети, сами. ему нет. надо кормить детей. Нет, очень, с нами. очень приятно было пообщаться, да, да. И, ну, Я надеюсь, не последний. Ром, раз, спасибо поэтому. вам очень большое. Очень теплая атмосфера, обстановка у вас здесь. Приходите, и все спасибо желающие, милости Дякую. просим, Дякую. мы постараемся удовлетворить. Ну, ну, а наступной пятности мама будет еще разыграем еще один сертификат. Почему правда? бы и нет? Все, Прекрасно. тогда, друзья, марафон ста продолжается, а мы с вами прощаемся на паузу.